У меня просто руки меня распяли, вон пробивали. Вот так ухо отрезали, лицо порезали, на теле живого места нет. Ну так вы все видите. Ну, живой, слава Богу. Известно, что его держали. Известно, что последние два дня его не кормили. Известно то, что его выбросили в лесу. И известно то, что он добрался до села, нашел людей, которые стояли возле магазина и позвонил нашим э, спортсменам, своим друзьям, потому что только их телефон он помнил. Вот, а потом уже спортсмены э, рассказали всем остальным, и тогда уже все туда выехали и его нашли там. Да. О, вот Короче, я на Майдане. А только что я, он сам видел себя. Я уже показывал эти кишки. У я... меня просто руки. Сейчас.